Смотри, какая музыка. У тебя зубы скрипят? Ага. Хочешь скажу почему? Давай. Я вот этой пастой чищу зубы, аж до скрипа очищает. На, повышай свою эрудицию. Так вот почему она хорошо чистит зубы. Гидроксиапатит восстанавливает и укрепляет эмаль. Ксилит борется с кариесогенными бактериями. Диоксид кремния удаляет пигментированный налет. Пирофосфат натрия предотвращает образование зубного камня. Чтобы было проще найти эту пасту, я оставила артикул в описании.